Честно говоря, вот чтобы подготовить ансамбль, вот это состояние мы занимались много. Они занимались сами много, без меня. Ансамбль собирались. Они занимались дома много. Они занимались со мной много. Честно говоря, я боялась, что просто вот вы придете и скажете: так, все, хватит музыкальной школы, что-то слишком вас много. Но мы выдержали. Спасибо вам большое, что вы выдержали нас. И мы все вместе выдержали этот учебный год, блестящий, но очень непростой. Вот. И, собственно, вот такие у нас результаты. Но это не финальный